Друзья, здравствуйте! Добро пожаловать в 57-й выпуск 5-го сезона «Пути со дна» с прокачкой с нуля в Escape from Tarkov. В предыдущем выпуске на резерве добил рейдеров, закрыв прапору квест «Ренегатам тут не место», зачистил подземные склады по квесту «Безопасный коридор для лыжника», попутно выполнился квест «Путь выживальщика. Боевой медик» для егеря и вынес из бункера папки с бумагами для прапора, закрыв квест «Документы». Выпуск поддержали финансово Санитар, Стефан, Максим Ронжин, Кейти, Боник Форевер, Кирилл Мюнхен, Эл и Андрей Павлюков. Спасибо вам огромное за крепкую материальную поддержку и доброе слово. Будьте здоровы. Привет Ижевску из Мюнхена. Всем приятного просмотра. Сегодня я буду совмещать два квеста. Первый — это худшая работа на свете, если получится на дистанции более 100 метров там кого-нибудь убить, да? Из оружия платформы AR-15. Но сегодня за приоритет возьму квест «Путь выживальщика Торчок». Мне необходимо в лесу убить диких 15 штук, находясь под эффектом стимуляторов. Теперь у нас есть хороший вариант коктейля «Обдолбоза жахнуть». Длительность его действия 1800 секунд, на минуточку. А это, если математика меня не подводит, полчаса практически. Но есть шанс, 1 из 4, правда, но есть шансы поймать жесткие дебафы, так что будем надеяться на удачу, что ли. Для моих целей мне понадобится инъектор Обдолбоз, коктейль, получается, да, в лес денежку взять, если в случае дебафы жестко будут душить, на машинке можно будет уехать, и ЗБ-14 ключ, если вдруг в той стороне будет выход. Оружие буду брать одно, думал сначала там болтовку, шмалтовку взять, но решил, короче, с полуавтоматом пойти на 5.56 патроне, девятки у меня россыпью есть, так что пробивать будем хорошо. Пусть по мясу не такой хороший урон, но я думаю, по ботам мне хватит. Если вдруг Чевика встретим, может, и его застрелим. В недавних выпусках на таможне мне несколько раз подряд ставили шапку, и не столько досадно откисать, сколько снова собираться по снаряге и волыне, ждать загрузку. В итоге грузился дольше, чем играл. Совсем другая динамика в Battle Teams 2. Бесплатно на ПК скачал и погрузился в другой мир альтернативного будущего с массой разного контента. Самое мясо, конечно, на PvP, причем набор игровых режимов скучать не заставит. Тем более есть классика типа командного боя или более тактичного разминирования пачки на бомбплентах. А из последних обнов подвезли PvE составляющую для кооперативчика на 3 игроков. Там не только по косорылам пошмалять, но и с лором игры можно познакомиться. Если ПК не позволяет реально вообще дерзкую картинку настроить, тогда исследование ледяных замков и огромных пустынь станет еще атмосферней. Что касается арсенала, тут полный порядок. Он богат и мало того детально настраивается под нужный стиль и предстоящие задачи. Внедряйся в новый сезон PvE в Battle Teams 2. Переходи по ссылке в описании и скачивай игру в VK Play. Опачки. Даже ЛЦУ у нас будет. Хороший спавн под лесопилку, но зараза мне лесопилка как раз таки и не нужна. Я тогда пойду, раз у меня выходы на той стороне, окраина, шмакраина. Здесь мне пока ловить нечего, надо дожидаться спауна диких. Иначе я, знаешь, как попробую сделать? Я посмотрю, наверное, скалы. Повернусь там, поляну посмотрю, как раз пока добегу. Здесь, наверное, дикие подспавнятся. Пойду потом на затопленную деревню. То есть на коттеджи, потом на затопленную деревню, пункт питания, вышка связи. И оттуда с леса спущусь на ту сторону, наверное. Вот так вот, по всей карте, короче, пробегусь. Чтобы захватить почти все точки спавна дикарей. Так будет лучше. По такому маршруту дать. Правда, сейчас перебежки как раз в мою сторону будут. Те, кому так же, как и мне, не интересно МЧС, да? Вон первый красавец. Мимо. Чуть левее почему-то патрон ложится. Я думал, просто 100 метров, может, получится. Однако дикие есть уже хорошо.
СКС слышал слева. По этой стороне Опасян идти могут Светлоозерские зацепить. Скорее всего, сейчас у ЧВК интерес именно охотиться на этих самых, на боссов, да? На босса, на штурмана. А он на той стороне. Блин, но он нам нужен. Он, по-моему, как раз ко мне идет. Не хотел здесь идти и пошел. Вот черт. Это уже в мою сторону летит. И вот опять я слева слышу. Только отошел оттуда и сразу же там выстрел. Ой, шаги. Ладно, окей. Чем дольше я буду возиться, охотясь за одним, тем больше я профукаю потенциальных, да? Дикарей, которые шарятся тут. Ждут, не дождутся меня. Нет, нет, не перезаряжай. Я там движение видел. Е-моё. ЧВК много. Блин, не ту кнопку нажал. Вместо того, чтобы ЛЦО выключить, перезаряжаться начал. Здесь какого-то гангстера проморгал. Что это такое? Во. Что-то... Ой, я в долбос не вколол. Вот гусь. Я дебафы поймал, по-моему. Ох-охо. Я дебафы жесткие поймал. 1 из 4 шансов сыграл. Нет, я больше не могу тогда здесь задерживаться, иначе мне придется постоянно ходить. Еду искать и все такое. Давай, значит, до поляну вот здесь посмотрим. И коттеджи, наверное. И на коттеджах уехать попробую, если там еще не выехали, пацаны. Да, здорово, в принципе, то, что сейчас, пока ивент идет,
Скорее всего, все практически ЧВК будут стремиться в сторону лесопилки, чтобы настрелять себе там босса, да? Спаун у него 100%. Так что это может нам даже положительно сыграть на руку. Значит, все остальные дикие на всей локации в нашем будут распоряжении. Ну, почти все. Надо же, как не повезло-то, а? Хапанул. Дебафов. Что тут у нас? Есть кабанчик один. Не убил, правда? А он вернулся. Туда его. Ой, какой воду хороший прицел. Ёлки-палки. Все, счет открыт. Я так полагаю, да? Торчок. 1 из 15 есть. Все, осталось всего 14. Минус 2,5. Ну, уже по 70, короче, энергии и гидрации. Нет, давай лучше действительно посмотрим сейчас коттеджи. Если будут дикие, подстрелим. Если нет, то я выйду и лучше еще раз зайду, обдолбосса жахну. Будем надеяться, что дебафы в этот раз мимо меня пройдут. А второй обдолбосс, интересно, что там за у него. Надо было посмотреть, что-то я за первый схватился. С каким обычно играл, да? Хотя нет, по-моему, под запись я не играл еще с обдолбоссом. Но зато огромный плюс, да, шанс не очень, конечно. Вот так вот поймать дебафы. Но зато смотри, какая у него длительность. Один раз вколол и все, забыл. И до красного таймера ходишь смело. Джибошишь. Ищешь себе диких. Так, а ну-ка, ну-ка, ну-ка. Или прям на горку залезь мне. Чтобы обзор наверняка был, да? Опа. Двоечка. А этот, кстати, который по дороге бежал, он, по-моему, уже с какой-то пушкой бежал. Вторичкой. Где-то прижали, что ли, кого? Да, вон, смотри, у него МЦ и калашик. Там кто-то, значит, лазил на деревне. Либо мимо проходил. Либо где-то положили там дикаря. Ладно, пошли. Можно сказать попутно, короче, да? Про их. О, еще один. О. Сейчас мы еще
Тут попялимся. Или чё, пофиг, но брать еды, воды. Чё, это же лес, он же кормит. Пока дикие отдаются, да? Чё, почему бы и нет? Сколько уже? 4, получается, есть. В лесу же еды, воды полным-полно. Вот тебе. Вот тебе. Ой, еще товарищ там гундит. Пофиг, работаем. Все. Скорее всего, все. Тут еще хавчик заберу. Опа, слышал? Скидывается. А кто это? Кто-то сидит. ЧВК, оказывается, лежит тут. Вот вы мыши. Я в шоке просто. В траве сидел кузнечик. А я еще думаю, показалось, может? Нормас, нормас. Он 100% подумал, что я начал лутать его кореша, да? Блин, вот так вот еще сколько там кузнечиков сидит. Ну и тем более, если сейчас я тут парочку этих чевиков застрелил, мне, наверное, тем более надо дальше продолжать. Так как ЧВК еще меньше теперь на локации. Хотя... машина стоит еще. Или все-таки давай, короче, посмотрим сейчас, что у них будет. Но ближний, по-моему, вкусный был. Я имею в виду, раздербаним их и домой просто увезем их лут. Надеюсь, что больше нет никого тут. И ведь не видно, смотри, действительно, трава по пояс. Все там тебя щекочет, идешь. И не видно его даже было абсолютно. Массинист на гексагоне. Да тут 13 уровень. Новичок получается. А вот этот его старший, да? Хотя... ну, вот этого мы разберем. Это тоже что-то несерьезное какое-то. Уже полный лута. А, они, походу, деревню эту обчистили.
Молоко есть. Попить, поесть есть. А, она с галкой, смотри, РФБ это. Это даже не его оружие. Ладно, пацаны, отдыхайте. Не буду я забирать их лот. Не пойду я тогда на выход. Пойду дальше, раз еду-воду нашел. Пошли тогда в сторону затопленной сходим. На самом деле лут уже, ну, даже если и что-то ценное будет, но нет смысла уже собирать, скорее всего, все это добро. Дома есть несколько миллионов. Просто вайп уже на носу. Че их мариновать? Ладно бы, если бы там что-то планировал там покупать, закупать по тяжелой для выполнения квестов дальнейших. Там, например, 50 тысяч евро, что ли, надо будет, помнишь, по квесту? Где навык владения снайперскими прокачивается бонусом. Просто за деньги. Можно было бы подфармить. Параллельно все это дело вытаскивая. Но я думаю, что уже нет смысла в этом. Просто походим, покошмарим диких. Я с этого больше кайфую. Мне не столько конечная цель интересна, сколько сам путь прокачки. Так. У нас тут затопленная. Ого. Ого. Попитоним? Нет, рано еще. 90-90. Нормально. Вообще, я поначалу подумал, что этот исек, который лежал первый, я подумал, что это дикий там за забором присел. Они бывают, стрельнешь несколько раз, они могут чик засесть в засаду, типа. Но когда я там никого не увидел, я так и понял, что там есть, скорее всего, ЧВК. Слушай, тишина на деревне-то. Че он? А, вон он идет. Ух, спортсмен. Братюня на спорте чисто. Ты где? Сейчас, как всегда, через кусты меня увидит. Черт. Вон он, упырь! Сука! Вот так и знал. Вот зря вы нашумели. Я не хотел сюда внимание привлекать вообще никак. Ладно, на затопленной двоечка еще есть. Успел, стрельнул с дробовика. Ну, оно тут обычно так и происходит на этой затопленной. Холмы плюс трава высокая. О, яичко золотое. Походу и... Да, и прицел он нашел тоже с галочкой. Все, в рейде найдено, говорит. Неплохо, неплохо.
Что мы там успеваем еще? Да, успеваем еще пока. Тем более, что я не в начале рейда вколол этот долбосик. Или, скорее всего, его до конца рейда и хватит. Значит, мы тут посмотрим и еще успеем ДЗБ. Ой, ДЗБ, да, ДЗБ 14 еще там успеем. На Доме Диких, скорее всего, дикарей посмотреть. Так что все идет по плану. В прошлый раз тут добро диких было насыпано. А, вот пацаны откуда пришли, да, наверное? Дикий готовый лежит. Тут зачистили, видать. Тут, скорее всего, мне ловить нечего уже. Ты куда пошел? Пойдет? Один всего, правда. Давай, давай, Ой-ой-ой, там справа косы есть. Тихо, тихо, братела. А, полный магазин запасной. Все, отлично, отлично. Мне надо сближаться. Я так считаю. Смотри, вроде туда-сюда уже 66 всего лишь. Употребиться. О. Да, просто задаем его на ближний. О, человек мертвый. Ты кричал, давай, давай. Да, он с автомата стрелял с калаша. ЧВК готовый лежит, прикинь. Там дикий лежит. Ну, похоже, что еще не успели залутать тут все. Ну, ладно, нам лут не нужен. А, его даже не разобрал никто. Вертолет Найк его завалил. Понятно. Вот кто тут хулиганил. Конява. Еще конява. Добрый, брат, добро налутал. Да я лутаться не буду, не вижу смысла, а сам ушел. Лутание. Елки зеленые, как тут все хорошо. Ну все. Правда, вот это вот все вот эти вот дикие могли бы быть моими клиентами. Ну, ладно, грех жаловаться. Все равно я уже, наверное, половину настрелял. Короче, теперь пойдем мы, знаешь, куда? В сторону ЗБ-14. Я там на стриме показывал, кто смотрел, тот помнит. Там есть такое местечко под камнями. Мы можем как раз КПП глянуть оттуда. И дом диких, открытую часть возле дороги, которая... Вот, оттуда мы на дистанции можем посмотреть все это дело. Безопасно для ЧВК. И потом, наверное, еще на эту... Ну, в лесок туда заглянем, там тоже дикари частенько лазят. Хотя там опасно, там на окраину обычно уже идут на выход в это время.
Лутаки разного разлива. Ну, скорее всего, он тут все зачистил. Хотя грызливого внизу не берут почему-то. Пропускают частенько. Сам бы я и тоже, наверное, грызли не взял. 4 ячейки, 30 тысяч стоит. Плюс-минус. Нафиг он не нуженный, да? Вот тут он коней, сухое горючее. Все он тут обчистил. Лады, окей. Мы тогда пойдем дальше по своим делам. Так, судя по тому, что у меня туннельного эффекта больше нет. Туннельного зрения, да? Эффекта туннельного зрения. Скорее всего, уже Абдалбос отыграл свое в крови. Но я до сих пор на бафах остаюсь, а значит, еще 415 секунд. 410. 5 минут еще есть. Прикидываем примерно до 5-минутного таймера, значит, мы еще под действием этих самых бафов от Абдалбоса. Вот про этот камень я говорил. Опанчики. О, уже вижу. Ну, как вошь в коросте, нифига. Ёрзает и ёрзает. Так, патроны мы докинули. Что нам надо? Нам нужно, в принципе, пропиталом ужалиться. Чтобы вот эти вот мелкие по одному не лечить. Чтоб наверняка у нас действие еще работало, да? Так, по торчку. Ого, десяток целый, оказывается, есть. Еще 5 всего осталось. Слушай, это очень даже хорошо. Но, скорее всего, 5 этих диких я уже тут не найду. Максимум еще парочку. Ну-ка, давай домик позырим. Вижу, по-моему. Нет, это забор был. Блин, жалко, жалко. Значит, я предлагаю следующим образом поступить. Пойти сейчас налево, в сторону этой времянки вкусной. Там посмотреть дикарей. Будет, нет? И потом вернуться сюда, на Дом Диких, посмотреть еще, что ли, прям перед выходом с окраин. Как вариант. Может быть, они там и есть сейчас. Но они, возможно, где-то либо по зелени шарятся, либо там за хатой вообще стоят. Отсюда я их не увижу. Я здесь только дорогу и перед этим участок, да, этого Дома Диких вижу. Вот тут можно будет сейчас посмотреть дикарей. Они на времянке тоже могут лазить. Есть кабанчик. Причем, по-моему, это челобот был. Вон он, блядь! Пойдет еще один. Или нет, или не челобот. Уф, какое тут место неудобное для лутания, я вам скажу. Нет, судя по луту, это самый обычный бот.
Метаболизм 31 уровня. Пойдет, пойдет. Давай туда же его. А у меня еще и молоко есть, оказывается, и кваса 2. Вот теперь, когда я тут стрельнул двоих, есть вероятность, что на доме диких подспавнятся, даже если там их не было, да? Для леса кратность большая ошибка, я так считаю. Но вот для леса валдайчик самый оптимальный вариант. Валдай или так 30, который, да, оптика. Они и дешевые, и доступные, и сетка хорошая, видно все хорошо в них. Че тут обычных диких не будет, да, получается? Ёлки-палки, мне сейчас придется тогда из-за троих дикарей снова загружаться в рейд. По-моему, я что-то слева слышал. Снайпера убрали, это 100%, потому что я там ЧВК видел. Руки трясутся. 4 минуты у меня осталось. Нет, лесопилка пусто. Значит, ЧВК эти дикие, если есть, то они у меня на выходе на окраине. Там возле дома диких 100%. Вообще, есть шанс, хороший шанс того, что они там могут быть. Давай, наверное, молочка отжибошнем. И есть хороший шанс, что их там около 3 штук как раз и будет. А мне ровно 3 надо. Было бы здорово сейчас закрыть за один просто рейд, да, этот квест. Притормозил я самую малость там на гриде. Это я еще МЧС не... Ну, хотя я когда уже в этих был, на коттеджах, я слышал, что на палатке стрельба, по-моему, была. И в районе МЧС. Тогда даже... Если бы я и пошел, то, скорее всего, только трупы нашел. Киньте. В наглую выскочу. Поближе, чтобы далеко не это самое. Скорее всего, на 3 минуте до конца рейда уже никого тут нет. Я так считаю. Нет, не угадал. Мне придется опять идти в рейд и искать 3 диких. Но с другой стороны, 3 это не 15. Нет, не вижу. Ладно, пошли домой. 2,5 минуты всего осталось. До 14 я уже... Даже если добегу, если он не работает, то будет грустно потерять и лут трофейный. И больше всего грустно будет потерять TX. 15-е ружо мое. Ружо хорошее. Все, вот она. Окраина, вот он мой выход. Но ничего, неплохо. Кучу диких перестрелял. 38 минут, 9,5 почти тысяч опыта, Юсек Быр и 13 двоих получается. А, нет, один просто без обдолбоса у меня был убит. Все, понял. Так, а 100 метров были? Раз 100 метров, 2 100 метров. Дикие, да? 3 идет в 100-метровку. Худшая работа на свете.
Отлично, отлично. Ну вот, больше переживал за то, что там дебафы будут сильно мне мешать, а на самом деле нет. Лес кормит, в лесу куча целая еды, воды, так что пару приемов пищи и все, дело в шляпе. Так, коктейльчик Обдолбос 2, давай его посмотрим, что у него там есть. Дороже стоит раза в 2-3, да, наверное, но зато у него входящий урон, кроме головы, будет плюс 80%. Нет, нам такое не подходит, пацаны. Но троих диких в лесу, да с таким оружием, да с хорошим снаряжением, я думаю, это вообще будет не проблема. Так что я предлагаю даже в 17 ближе к вечеру выдвинуться, чтобы не по темникам двигаться, во-первых. А во-вторых, 5 утра там, я не знаю, возможно, будут еще сектанты лазить где-то. Они могут мне проблемы создать. Теперь можно, я считаю, сразу обдолбосом жахаться, да? Я на антенне появился. Так как... Мне всего лишь троих этих диких надо. Выходы где? Проморгал. Выходы по правую сторону теперь. Ну, пойдем, наверное, на правую сторону. Если здесь меня чувака никакие навстречу, в общем, не подловят. Троих диких на той стороне возле зуба 14, я думаю, это не проблема. Чтобы нам по всей локации не лазить, да? Да улыбнется мне удача. Троих стрельнем диких, да и домой. Не будем мешать пацанам. О! Мне это нравится. И, кстати, дебафа нет. Чевик себя прекрасно чувствует. Память, интеллект только. А? Входящий урон, кроме головы, плюс 20? Вау, здесь тоже, оказывается, такой дебафчик есть. Не самый приятный. Окей. Тогда тем более мне бы ПВП никакого не надо. Да и вообще под диких тоже подставляться бы не аля. Последнее, что хотелось бы. Значит, все нормально. Еще хорошо то, что эти боссы присутствуют 100% на карте, тем, что штурман и светлоозерские, они обычных диких же пилят. То есть ячейки постоянно освобождаются, и те, кто... Вот, дикие спавнились, скорее всего. Призануло. Вот так. Это не про меня же, да? Нет. Эй, ты там мне диких распугаешь сейчас всех. Или все-таки это свита поливает с Хантера? Это Хантер так хлещет. Судя по тому, что он не глушенный, так наяривает, скорее всего, и есть свита, да? Все. Выносливость кончилась. Блин, я где-то прям на дороге близко тут, что ли? Угу. С ума сойти, он фигачит там. Вы, блин, шибко жестко, еще и на КПП сейчас мне размотают диких. А это нам не надо. Вон, вижу. Ага. Господи, то с одного патрона убиваю, то
Полумагазина. Но машина уже вскрыта. Это ЧВК с этой стороны как раз пробежались уже и машину посмотрели, фиолетовую ключ-карту, да? Однако, судя по тому, какой там замес был, скорее всего, этих ЧВК встретили. С распростертыми, как положено. Так, давай поглядим, этот торчок есть, этот торчок есть. Все, парочка всего осталось. Ну давай, Тарков. Дай мне на дом диких. Пару ботиков. Буквально парочку, больше нам не надо. Не дает. О, вижу. Пацанярик чапает. Че ты сразу обзываешься? Тут даже 100 метров, скорее всего, было, да? Есть на ЗБ-14 прям. Где-то там. Вон он, сука! Ну вот видишь что? Вот хуже нет в зелени, когда тебя обнаруживают дикари. Парфений любитель поставить голова уши чевиком на ходу. Надо было мне за камень, за этот кругляш куда-то затариться. Я просто не думал, что он мне сразу в ухо попадет. Ну, бывает что. Бывает. Из-за одного дикаря придется в лес возвращаться. Дополнительным оружием, точнее основным оружием будет у меня UMP, а болтовку горностая мы возьмем как дополнительное. С нее будем стрелять, короче говоря, по дикарям. Если все пройдет гладко, попробуем общак штурмана разорить. Так, тут автомат выставляем. Тут вот так вот выставляем. И ЛЦУ настраиваем, да? Вот так вот хорошечно. Это я где? О, я на окраине, вон этот пикап стоит. Значит, мы по правой стороне сейчас попробуем внедриться. Или не пойдем по правой стороне. Или по левой лучше. Давай попробуем тогда по левой стороне, через ЗБ-14, где я до этого на камнях сидел. Там неплохая такая позишн. Я постараюсь там посмотреть на КПП Юсеков. Как раз будет ясно. На КПП Юсеков, если подстрелим кого-то. Если нет, то домик посмотрим. И как только одного дикого добью по квесту, этот торчок, выход выживания там, по-моему, не нужны. Пойдем на лесопилку, значит, потом. Чтобы уже нечем было рисковать. Вот дикие подгрузились, по-моему. Фрезануло знатно. Для леса. Так. Тут тишина, да? Вот опять к этому камушку. И с него попялимся по сторонам. Долго в рейде я не планирую находиться, поэтому я пошел в вечернее время. Так, что там у нас? Красивые, счастливые, где вы? Тишина, говорит. Вот тут в тенечке заныкаемся.
чуть-чуть подождем. Как пить дать, сейчас сюда подтянутся дикари. Мы их тут и перехватим. Всего лишь одного. Это не проблема. Один дикий, да? Блин, сумерки опускаются, слушай. Что там по времени у нас? 35:08, оказывается. А что-то дикие не выходят. И на лесопилке вообще ни одного выстрела не слышу. Разве так бывает? В сегодняшних условиях. Интересно. Ну-ка. Вон на домике. О, на домике есть, пацаны. Сюда хот-рот. Давай, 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 давай. Глотай, глотай его, глотай. О, все, и там возня началась. Зашибись. Патронов набрал гору, конечно. Все, завершен квест. Значит, мы можем спокойно хулиганить на локации, не бояться за то, что он провалится. Блин, за 3 рейда капец. Я думал, быстрее он выполнится у меня как-то. На тоненько можно было бы в первом рейде его по-хорошему закрыть, если бы все правильно сделал. Но... Зря ты так, брат. Нифига меня дикий откуда увидел, прикинь. What the hell? Где-то прям как будто вот здесь, да, стреляет? Я думаю, надо сблизиться. Но вон тот камушек мой любимственный, там, возле меченки который. Там очень даже хороший обзорчик получается. Открывается. И очень удобная позиция в плане, что, если что, можно будет за холмик заныкаться. Значит, будем пользоваться этим преимуществом, которое нам рельеф местный дает. А где-то тут ЧВК 100%. Вот этот холм богемный вообще. Он нам очень даже подходит. Уже не раз и не два я отсюда успешно штурмана и свиту его снимал. Ага. Ну, на этой ситке пока не видать. Либо можно как вариант подождать чуть-чуть. Правда, время против нас играет. Подождать, я имею в виду, пока они сюда к бревнам подойдут. Они, скорее всего, подойдут сюда. Либо лезть на эту. Но она самоубийственная, конечно, там позиция. Однако обзор тоже хороший открывается. Опа. Это не про меня? Он, по-моему, над 1, 2, 3 там на бревнах сидит. Гуденыш. Чё ты своих миньон... Нифига себе.
Это что за автоматическая СВД? Или там две сразу джибошили? Слушай, у меня такое нехорошее подозрение, что это про меня. Я думал, потихоньку сейчас где-нибудь как-нибудь выгляну. Прицелюсь аккуратно. Выстрел. Сделаю точный. Второй, третий. Блин, не хочу сливаться. Так. Что по этой стороне у нас? Чистоган выглядит, да? О, ВСРФ даже отсюда видно. Ну, дым не прогрузится на такой дистанции. Я не увижу, работает ли выход или нет. Это очевидно, да? Конечно, не увижу. Шибко далеко. На снайперской скале что там? Ага, он мертвый, по-моему, лежит. Он не вижу. Чик. Самый аккуратный ЧВК на свете. Все, сумерки опустились, я вижу только тени, силуэты, да? А они с СВД, зараза. Если я их начну туда ближе, они если щеманутся все, я ничего не смогу сделать против них. Вот тут бы теплачок хорошую свою лепту бы внес. Инфа сотка. Опа, пока солнце подсвечивает. А, нет, снайпер живой, хорошо. Значит, за тот верх пока можем не переживать. Где ж вы лазите-то, а? Как бы мне на вас... Магазин скромный у меня. На 25 всего патронов. Вот это вот грустно. Айда. О, все, спалили меня. Что бы ждать? Хуярь медведя! Ага. Только не по лицу, ладно? Подох, что ли? Забежал.
Обосрался! Да я не вижу тебя просто. А так-то да. Блин, и не выйти, не запушить его. Но он подошел куда-то близко вот сюда. Он внутри был. Блин, это штурман был. И самое плохое не то, что я не понял, что это штурм, а самое беспонтовое то, что я не понял, что он, оказывается, в помещении. За станком за этим сидел, елки-палки. Так досадно, у меня граната была, я ж хотел кинуть, но думаю, смысл ее кидать, если он там за стенкой. Думал, а толку? Ну ладно, что теперь? Зато сегодня мы можем закрыть путь выживальщика Торчок. Планы на сегодня выполнены. Значит, 15 диких в лесу, а стимулятор мы использовали Обдолбос. Это, как по мне, лучший вариант. На сегодня у меня все. Всем спасибо за просмотр. Надеюсь, выпуск вам понравился. Благодарю за вашу щедрую поддержку, за пальцы вверх и добрые отзывы. Всем приятной игры и хорошего настроения. До следующего выпуска. До свидания.